Разом із другом та камерою в руках відомий Житомирський блогер Сергій Трейсер вирішив переночувати у одному із місцевих будівельних супермаркетів, відзнявши усе на відео. Аби здійснити задумане та не викликати підозри у охоронців, за кілька годин до закриття супермаркету хлопці під виглядом покупців почали шукати вдале місце для нічлігу. Ми що нас ніхто не спалив. Таки не помітили. Пізно ввечері хлопці вийшли зі схованки та прогулялися торговельним залом. Часах сейчас 7.30. Нам осталось здесь быть примерно час. Уже на залу уходят какие-то рабочие, подготавливаются к открытию. Магазин уже работает. Идем сейчас на выход с одной парой перчаток. Будем притворяться, да. что мы покупатели. Надеемся, что все будет хорошо. Здесь вот на выходе столько много-много всякой охраны. Вот их тут, не знаю, на каждой кассе по несколько человек стоит. И мы в общем успешно выходим на улицу. В общем, реально. Я не сильно верил, что у нас это получится, потому что мы ночью ходили по залу перед камерами. Конечно, мы, знаете, ребят, очень много не ходили. Я разговаривал очень тихо, потому что... О, полиция! И да, ребята, как бы это все круто не было, мы испытали, конечно же, кучу офигительнейших эмоций, но не следует это повторять, потому что это может быть уголовно наказуемо, если вас поймают. После того, как видео ночевли блогера у супермаркете набрало больше півмільйона переглядів, Сергей Трейсер поведомил, что его шукают и погрожают. Охранники из Олди меня искали, умудрились найти мой житомирский старый адрес, приехали, в общем, к моей маме, оставили номер телефона и сказали, чтобы я им перезвонил. В общем, сейчас я буду им звонить, и я решил записать этот разговор на видео. Меня зовут Сергей, да, это я. Да, привет, как у дела? Дела хорошо. Вас как? Дай Бог, что так. Скажи, Сергей, какая позволь тебе? Меня Андрей зовут, да? Да, я знаю, что вас Андрей зовут. Андрей, да. С твоим событием, как бы, ну, где-то отметился, теперь начало. Мне сейчас нужно уволить 10 человек, знаешь? Без этого. Представляю. Я понимаю, что то есть на самом деле, смотрите, сам факт того, что я удалю, как бы, он как бы ничего уже не поменяет. Ну все, нет вопросов. Все? Нет да, да, не жалко твоих, что Что? Я последнюю фразу вот эту, короче, не услышал. Не жалко твоих внимай. Не жалко Пересмотрела я все таки видео. В общем, как-то там непонятно, что он сказал. Вроде как, мне жалко твоих. Алло, Андрей, а я вот вы так трубку бросили неожиданно. Я последнюю вашу фразу не расслышал. Мне показалось, или вы мне там... Я вам пожелал здоровья. А, здоровья. А то мне показалось, что вы угрожали. Я понял. Хорошо, тогда я вам тоже здоровья. Вчера вот эти разговоры я записывал, потому что я очень паранойный человек. И, как оказалось, не зря. А, в общем, суть в чем? Мне вчера вечером приходит сообщение. А, читаю. Уведомляю вас о том, что завтра вся личная информация о вас, вашего окружения, родные и близкие, информация, касающаяся их, может стать публично доступной на всех, для всех желающих. После чего мне пишет ВКонтакте сестра моя родная, которая живет с родителями в Житомире, и говорит о том, что нам кто-то разрисовал баллончиком двери. Далее она мне прислала фотографию. А, в общем, я, конечно же, догадался, ну, в чем суть. Мне, мне уже начали а, с какой-то левой странички начали распространяться мои данные. То есть, а, житомирский адрес, где я раньше жил, мой личный номер телефона. Это вот та страничка, которая вконтакте распространяет мои данные, на ней фотографии есть, как моя мама вытирает двери. То есть, реально, моих родителей в Житомире преследуют. Я не знаю, может, они меня там ожидают увидеть. То есть, ребят, я нахожусь в Харькове, я найму адвоката, нужно будет, не знаю, двоих. Іх троих, і пойду реально накатаю телегу, тому що ну мені жалко моїх родітелів. Я не понимаю, почему чому мої должны долини за меня. Если у вас є якісь претензії, ребята мне, Ви можете лично со мною зв'язатися. Коли сюжет готувався до виходу на своїй сторінці у соцмережі, Сергій Трейсер повідомив конфлікт з охороною супермаркету вичерпаний.